Ми сьогодні будемо з вами говорити про аксесуар, який насправді модний цього сезону і має бути у кожної дівчини. Ну а розібратися в цьому з цим аксесуаром нам допоможе відомий стиліст та професійний шопер Росте Дікою. Рост так. вітаємо тебе. в нашій ранку. студії. Доброго ранку Доброго ранку. Витро, та Валя, привіт. Ну давайте почнемо нашу розмову з того, що дізнаємося, що ж таке насправді снут, а про нього ми сьогодні будемо говорити. Сьогодні шарф снуд, який ще називають безкінечна пов'язка, суперстильний аксесуар. Він є у гардеробі кожної модниці. Однак насправді вперше його почали носити ще середньовічні красуні, але не на шиї, а на голові. У ті часи кожна порядна жінка мала сховати свої довгі волосся під капішоном із товстої, непрозорої тканини, снуд сіткою. Минуло кілька століть і снуд знову у моді. У 60-ті роки 20-го сторіччя його вже робили. Із тонкої прозорої тканини. Сітка мала зливатися із кольором волосся жінки. З часом снуд сітка трансформувалася у шарф. А сьогодні шарф-снуд можна носити і взимку, і влітку. Классно. Честно говоря, для меня это было настоящим открытием, что из от этой сетки раз, и выявилось, что все это претворилось в снуд, который мы сейчас носим и любим носить. А представляешь, снуд еще называется таким обидным словом хамут, а еще самым смешным словом шея черепахи, next, или, или утеплитель, а снуд переводится с английского как поводок. Ну в принципі можна по різному використовувати Саш особливо поводок з <рес> Ну насправді снути такі універсальні, унісекс річ її люблять носити як хлопці, так і дівчата. Конечно, да. А дівчата ще дуже класно вміють комбінувати. Тому я зараз пропоную нам подивитися, як насправді це все відбувається, як дівчата можуть класно комбінувати. С шляпами очень красиво, под классическую одежду. На весь... Потом Здесь просто спортивная... с бейсболкой, а -а -а. да, со спортивной. Главное подобрать правильную текстуру. Мужчинам вообще это легко удается, потому что не надо уже прятать эти концы. И самая модная штука, так, это у нас меховой, да? Да, нет, это леопард, опять в моде леопард. Фактурные массивные снуды. И вот самая модная штука, это меховой снуд. Просто Супер. роскошный, красивый, с классическим пальто просто... Заглечили. Так, девчата, еще холодно, еще актуально, поэтому снуды точно мать быть в вашем гардеробе. Но я пропоную подивитися более детально, какие же бывают типы снудов и как интересно их можно завязывать. Ходим? Хорошо, давай. А снудів у нас тут много. Да, подготовились. Да. Видишь, как много. Самый, смотри, интересный, это вот такой дизайнерский снуд, угу. который еще и с бантиком. Это для вот. выхода в театр, например. Ну, например, в выход в театр, да, то есть ты хочешь обыграть черное платье классическое. Да. да прикрыть столи... слегка декольте, а потом раз, расстегнуть, и ты уже красота. У всей краси. Да. А вот тут очень разные текстуры. Есть вязанье, есть такие тонесенькие хлопковые. Да-да-да, смотри. Самый простой и самый модный, это его еще называют сну-труба, угу. да, или бесконечная труба, инфинити-луп. И плюс еще металлический отлив, да, вот это вообще супермодная штука. Ну, Главное то есть, такие правильно подобрать. С, крупной, с крупным плетением с моды. Да, крупное плетение. Потом мелкое плетение. Мелкое плетение, либо трикотаж. Uh -huh. Трикотаж. Вот, смотри, какая колбасочка. Главное, правильно подобрать, чтобы он тебе по цветотипу подходил. Ну, ну в девочки все некий, знают. Да, да, это писать. можно уже летом найти да. То есть а -а -а. летом ты прячешь, например, Голову, волосы, прическу, да, либо плечи от солнца, раз накинула и спрятала. А вон а ведь челму можно завязать. Можно, как челму, можно как сетку, как, как это было в 8 веке, да, mm -hmm. то есть, чтобы волосы спрятать длинные. Беречь же нужно на солнце. Вот смотри, много очень снудов с разными цветными принтами, да, то есть цветные. Главное, чтобы это все тебе подходило, обыгрывалось с твоим платьем. А вот дизайнерский снуд с, таки, с такими кисточками. Mm -hmm. И видишь, он короткий, его не надо плести, так долго заматывать на шею, просто надела и все. И главное, что зручно, да, ты кинцы не ховаешь, а вдягаешь его, у тебя шея полностью захищена. Да, и у тебя еще какие-то штучки болтаются, и ты думаешь, ты У тебя даже классный снуд У меня? Да, у меня вообще супер идея дизайнерская, да, то есть надевается он на голову вместе с кофтой, он пришит, понимаешь, сзади. Точно, смотрите, пришитый. Я его не могу снять, но я, но я благодарен дизайнеру, который это придумал, потому что я раз надеваю и думаю, что мне еще одеть? Ничего. Просто снуд и кардиганы даже и и можно голову закрытые в принципе чтобы Совершенно не мерзло ничего да, да, да. так я бачила, як девчата очень да? классно да завязывают тому хочу сегодня тоже побачить эти разные варианты и научиться соответственно. хорошо в принципе эти способы подойдут и мужчинам да то есть я покажу несколько сложных способов и несколько простых самый простой самый простой это вот на мне да то есть ты заходишь в помещение и просто накину его на плечи у тебя защищена шея да то есть угу. И при этом вытянуто, вытянуть силуэт, если тебе нужно, например, рост показать. Но у тебя угу. и так отличный рост, а некоторым как раз не хватает пару десятков сантиметров. Второй не способ угу. с тем же снудом, да, ты просто делаешь петлю, восьмерочку и надеваешь его на шею, надеваешь на шею, распрямляешься все, чтобы красиво было. Вот угу. можешь в виде воротника его оставить, вот в виде воротничка. Можешь его накинуть на голову, да, то есть угу. такой капюшон уже второй вариант или третий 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 вариант да uh -huh. вот третий вариант если у тебя там еще цветная подкладка то ты можешь ее вот так завернуть и показать да то есть у меня вот вообще не ни волос ничего но зато бороду могу показать я похож на такого Раскин. знаешь старинного рыцаря да который либо монаха вот, Слушай, и так тепло, и пасу, и я думала, что так только девчата может носить. А вот смотрю на тебя, роз, ты понимаешь, что очень классный стильный выгляд, так само для мужчин. А я вот видела, ты показывала, ну, очень длинный. С ним реально тема. можно да. Я вот взяла в магазине и подумала, что же я буду с ним делать. Давай покажу. Это как раз супер сложный способ. И для перфекционистов, кто не любит вот эти всякие узлы, замотки, угу. либо объем, вот как у черепахи шеи. Вот, ты надеваешь его во-первых, у снудов вот есть такая отличительная штука, это внутренний шов, да, то есть он всех раздражает. Сейчас уже, конечно, придумали вязать бесшовные снуды, вот. Их еще называют хамуты, помнишь? Угу. А, и вот что мы делаем? Показываю этот способ. Накидываем его практически на плечи, да, то есть он должен быть широкий, длинный, теплый, там кашемир, трикотаж, либо там шерсть, альпака, в общем угу. такое, такие материалы. Потом берешь резинку для волос, Ой, так, Еще далее. просовываешь в середину снут практически до самой шеи вот резинка для волос может быть цветная чтобы это как-то еще выделить отдельно Ой, и девчат ей кулерови, и да, да, да. я спуск, навсегда под рукой в сумочке просовываешь так секс-фиксатор терзин совершенно верно то есть чем выше тем плотнее он надевается ближе к шее и защищает от холода угу. вот распрямляешь здесь все вот складочки показываешь там какие-то интересные узоры uh -huh. либо лучи либо играешь с фактурой шарфа и вот вот этот шов ты берешь и прячешь его ныряешь туда вовнутрь прячешь его за спину за спину uh -huh. первый слой ты надеваешь на голову надеваешь на голову вот второй слой можешь распрямить, разложить на плечи. И выходят даже кофты на плечи. За да, плечи, да, да. Плечи. Ты защищаешь плечи, ты защищаешь, у тебя сзади все закрыто, да. Угу. Это если, допустим, минус 20, тут зарял как недавно. Здесь у тебя ты можешь регулировать, фиксировать еще теплее будет. Более того, здесь ты можешь добавить какую-то оригинальную большую брошь, да, то угу. есть сделать еще красивее свой образ. Ну а вообще, если холодно и ты понимаешь, что тебе еще нужно сберечь красивую прическу, ты надеваешь вторую часть. Медленно наверх, вот. можеш трохи її убрать і угу. отак вот ще підвернути. Ось вот така вот марусечка. Образ Марусечки зараз дуже актуальний, якщо да, подивитися вот останні бросочки. колекції. А головне, що волосся захищено і в голову нам зовсім не холодно. Практично тепло і красиво. Все-таки сложный метод завязывания и формования, майже у себе на голове, выкрашивающий просто трикотажное полотно, а вот снуд, як я правильно? А можем отправить тебя в театр и сделать из снуда палантин. Хочешь, попробуем? Хочешь, звучайно. Давай, смотри. Я пришла шарфом, а потом уже выкрашиваю. Ты пришла шарфом, у тебя роскошные декольте, открытые плечи, да. Но ты пока еще не расслабилась, хочешь, да, аккуратненько после бокала шампанского расслабиться, посмотреть какую-то выставу, да, то есть, ну, для начала тебе нужно потусить именно в лобби, да. А там холодно. А там холодно, да, и нужно сделать какие-то образы. В общем, вытягивай вперед руки. И? Да, и накидывай якобы его на плечи. Вот таким движением. Ага. Вот. так? Так. Получается такая майка. Смотри, первый ага. вариант. Первый вариант ты надела его, поправила в зеркало, чтобы тебя все устраивало. Второй вариант ты его спустила чуть ниже по рукам. По рукам. Ага. И если представь себе это Кашемировое манто О, вот. Боже, или чернобурка, затиш, ты надеюсь. будешь очень красиво смотреться и тепло тебе будет. И это всего лишь был снуд, да, то есть простое английское название снуд, который превратился в такой аксессуар – балеро. Дивися, классно. Пришел шарфиком, а выявляется, что у тебя есть готовое балеро, и ты можешь спокойно его для театра, если там трошки, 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 трошки прохолоднейшее. Слупи класні Ти довольна, ідеї Так, да, Я додіти. спробувала. Я зрозуміла. Я розумію, що тепер сну доволо буде в моєму гардеробі. Ну а мені ще сподобались ось такі літні варіанти. Можна залишатися ну, і і голову закрити, і шию, і плечі від сонця заховати. Дякую, Рост, Фантастичні ідеї. Мені да. вони сподобалися. Да. Сподіваюся, що і кожен з вас зможе їх використовувати.